Да, а, друзья, друзья, присоединяйтесь клиент, к нам. А сегодня сегодня мы поговорим о политике по в кабинете психолога, психолога. Наши как наши клиенты сообщают нам о на, различных политических, политических событиях, людей, как это, это влияет а или как это влияет даже да, на да, то, как, это как все они все этого не осознают. Нас у нас психологов у есть два варианта: два две опции. Первый вариант понять, как этот внешний социально-политический слой влияет на терапию. И тогда это будет для нас хорошим источником информации, дополнительной терапии, иногда очень полезной. Потом я покажу на примере, как это может быть, или мы можем этого не понимать. И тогда это внешнее воздействие исказит картинку, и мы не поймем, почему клиенты меняются таким образом, что динамика идеальна для других и так далее. Это будет еще одно слепое пятно для нас, где непонятно, что происходит. А терапия, как вы знаете, это процесс, при котором мы делаем слепые зоны видимыми. Поэтому очень важно умение работать со социальными процессами в терапии, особенно в такие времена, как те, которые мы переживаем, когда каждый день появляются новости, которые очень часто переворачивают все с ног на голову, которые мы могли представить раньше, и, соответственно, воздействовать эмоционально. Опять же, сознательно или бессознательно. Начнем с первого варианта, когда клиент сам рассказывает о политике в кабинете психолога. Такое часто бывает, конечно, будь то первая консультация или вторая. Никто не приходит с такой просьбой. Но если это долгосрочная терапия когда клиент ходит к вам каждую неделю, и вы уже больше работаете в этом... Знаете, не строго по какому-то запросу, я не знаю, у него бывают панические атаки, и вы строго с этим работаете. И когда это действительно терапия, когда ты следуешь за клиентом, какой-то материал, который есть в наличии, он приносит вам и так далее. И тогда, конечно, возникает вопрос политики. Но клиент может сказать, что его это как-то задело, какие-то, например, произошли политические события, которые тронули его до глубины души или в чем-то конфликтует со своими родственниками на политическую тему. Сейчас этого тоже очень много. То есть первый вариант, на который мы смотрим, это когда клиент сам буквально рассказывает о каких-то политических событиях. Как же тогда работать? О чем они нам говорят? Наша, Наша задача, задача идеальный, выход для, ну, не, не идеальный, идеальный подход идеальный, к работе с этим для психолога, идеальный подход к работе с этим в психолога, это что? символизировать, символизировать этот материал. Тобто, Тем не менее, что значит символизировать материал, а? материал? Мы пытаемся, Мы пытаемся извлечь пытаемся суть из этой внешней, внешней истории. История это, это и есть выбор, символизм. Да? Когда мы, мы не знаешь, воспринимаем да? это ну, буквально ну, конкретно, например, все на днях обсуждали да, эти чува, заявления да, Трампа, знаешь, что он чуть ли не обвинил да, Украину, да, что мы первые да, начали да, и Трампа, так далее. И, и все это кипит. И вот к вам приходит клиент да, и рассказывает, да, вам, и рассказывает да, вам такую историю. Такую он историю. говорит, да, что это, это меня так триггерит. Я не могу, я хожу и как-то прокручиваю это в голове. Я уже ну, мысленно ну, этого Трампа убиваю там, или он, еще что-то и так далее и, так дальше, да? и что значит а символизировать а что в данном случае Символизм заключается в том, чтобы задать себе вопрос, о чем эта история. Говорят, что это как бы аналитическую суть поймать или, если можно сказать в терминологии Юнга, понять архетипически, о чем идет речь. То есть не на уровне формы, а на уровне сути, о чем идет речь в этой истории. Смотрите, есть персонажи в этой истории, есть злодей, есть добрый, есть какой-то отец. В данном случае Трамп, который путает зло с добром и очень несправедливо относится к злу, при этом наказывая доброго. Доброго вернее, до злого, там, и э, главная эмоция, например, вашего клиента – это несправедливость, он чувствует себя несправедливо обиженным. Всегда важно спрашивать, чтобы понять основную эмоцию, что это такое, что лежит в основе эмоции. Например, это несправедливость, я чувствую, что это очень несправедливо, а это в дальнейшем порождает бессилие, злость и так далее. Но суть этой истории заключается в следующем. И ваша задача как психолога, еще раз, не в том, в том, чтобы вести встречу с клиентом на тему политики. Успокойтесь, либо не читайте столько новостей, либо еще что-то. Нет, это можно сделать, если вы просто хотите уменьшить его симптомы, уменьшите его переживания. Но если мы хотим взять эту историю, чтобы лучше понимать клиента, сделать видимыми его слепые зоны, расширить сознание, нам нужно относиться к этому символически. Что это, что это за история? И следующий хороший вопрос, который и, мы а задаем и клиенту, и себе, ну, в первую, первую очередь, самим себе. Да, Верно? Дальше, клиент, расскажу, Далее я расскажу вам о клиенте. Э, э, вопрос, да, так, который мы задаем, и задаем и себе, заключается в том, в с кем он уже испытывал что-то подобное. Где, где эта история уже была с ним? Где я хороший? Я где я плохой? Я и где этот отец, который все перепутал? И вы увидите, что в его истории определенно есть история этого, может быть, это буквальная история его детства, когда у него был старший брат, старший брат оскорбил его, и пришел отец и наказал его, а не старшего брата. Это может быть буквальная история, она может быть не такой буквальной, но вы запомните, что этот клиент приносит вам одни и те же фильмы с таким же сюжетом, и почему-то этот фильм его зацепил, и вы работали с этим фильмом, или он приносит вам такой сон, то есть этот сюжет не новый, он И есть везде, он прослеживается И в жизни этого клиента. И э, э, таким, чином, перше, И таким образом, я... в первую очередь, вы как психолог символизируете в это в своей Разумеете, голове. Важно понимать, что вы начинаете со своей головы. Важно, кто работает, пожалуй, в подходе объектных отношений по биону. Бион был назван альфа-функцией психоаналитика, возможностью именно такой обработки. Это первый этап, как вы его символизируете в своей голове. Вторая история это то, как мы доносим это до клиента как клиенту, так? Лучший, идеальный Пращий, вариант, когда мы не говорим прямо. Вариант, нам говорим, нужно например, это символизировать, посмотреть, там, на что это похоже там, и так далее. Нам нужно это символизировать, посмотреть, на что это похоже и так далее. На наивысший, наивысший уровень мастерства, мастерства – это когда вы органично вплетаете его в ткань сеанса. Например, клиент вам об этом рассказывает, что такой-то Трамп выступил с таким-то и таким-то, а я такой-то и такие-то чувства и так далее. И ты говоришь, ты чувствуешь то же самое, как сейчас ты сказал мне, когда рассказал мне о своем брате. Все. Все. И, дальше вы И тогда вы оставляете возможность психике клиента психики, символизировать клиента то, как она должна это делать. Не по вашему, а по его. Идеально. В одной сессии получается, в другой не получается, но мы идем к этому. Так плести, не какие-то теоретические блоки рассказывать и так далее, а вот так соединять. Это как бы, знаете ли, вы ниточку провели, а потом оставляете ход клиенту. И, и, как правило, правило клиент может, ну, тут варианта, есть два варианта, либо нет, скажет, что нет, это нет, совсем не похоже. И он может быть не похожим, вы можете неправильно связать, и это нормально. Но следом он может сказать, что это похоже на то, как я сейчас чувствую себя на работе со своим начальником. Он связал его по-своему и пошел по-своему. Или клиент скажет, что это будет проявлено вот так. И тогда это будет для него настоящим инсайтом, настоящей символизацией, настоящей связью внутри. Мы никогда важный принцип, который знаем все мы, психологи, но стоит каждый раз напоминать себе, что внешнее не приживается. Внешнее не приживается. Не бить, Если да нет, дать клиенту, клиенту какое-то готовое мнение, такую, знаете, то, скорее всего, психика э, его духу, отвергнет. То, всего, э, психика буде отторгать. Да? Точно так же, как вы пытаетесь пересадить человеку чей-то орган, организм будет отторгать этот орган. И специальные антибиотики и терапия нужны, чтобы как-то прибить все реакции, и все равно орган прижился. То же самое и в терапии. Поэтому самое ценное это то, что исходит у самого клиента. И для этого вы символизируете внутри себя. Это идеальный процесс, который у нас должен быть. И тогда эти внешние события, они становятся для нас важным материалом, опять же, в терапии, которая показывает, какие активные комплексы истории есть сейчас, проще говоря, внутри человека. Как понять, правильно вы связали или нет. Если такая работа проведена, то эта тема перестает сильно влиять на человека. Конечно, мы не можем отделять себя от того, что происходит вокруг нас. Особенно если политика, и она касается того, как мы будем жить завтра. Это остается важным, но нет такой чрезмерной эмоции. Когда человек приходит и говорит, я не могу, как он мог там так сказать, и так далее. Это не так. Есть какая-то нормальная взрослая реакция, что это за события и какие последствия они могут иметь для меня, для моей семьи, как я должен реагировать. Все. Это уже настолько здоровая реакция, что это реальность, какой она должна быть. Там нет такого огромного эмоционального слоя. А может быть, что-то не так связалось, и на следующем сеансе клиент принесет вам ту же историю. Речь может быть уже не о Трампе, Зеленском и Путине, но речь может идти о его начальнике, коллеге и о нем самом. Но тот же треугольник, та же история по сути, и вы понимаете, что еще ничего не связалось, и мы пошли по новому пути, чтобы символизировать и перерабатывать. Это тоже может иметь место. Это тоже может иметь место. Место. Подумайте о такие, том, какие истории ваши клиенты приносят вам в политическом да? плане или ось, как вы реагируете. Например, Например, я могу сказать что, за себя, знаете, что, знаете, что последнее действительно ранило меня эмоционально, того, пишут, э, когда эти грантодатели э, начали закрывать лапы, все программы, закрывать, значит, программы, и этих демократов и разоблачат за и, то, что и, они -дем. вроде бы все обещали, разоблачать, но ничего не дали. Небо да, все обещали, а ничего не давали. И Разумеешь, я что понимаю, я что внутренне приобщаюсь везде, к этому, я, не был, не я ужас, хочу сказать, да, что ужасные, да, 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 ужасные лицемеры, ужасные, ужасные, ужасные. ужасные. вот, вот там команда, команда Трампа, там они такие, были, может и жесткие, но, может, но жест, хотя жест, бы напрямую, может, без этого напрямую двойного быть, дна, двойного одна. по крайней мере от такого рода быть, внешне не добрые, не но внутри есть всякие вещи, и я, например, когда слушаю, и мне это нравится, я слушаю очень много политических обозревателей,

когда я была еще ребенком, у нас на кухне, кухне постоянно рядом, стоял радиоприемник, и там постоянно транслировались может, заседания да, Верховной да, Рады. Может быть, кто-то из моих лет был, тоже помнит это, радио, только там было радио, это был не другой канал. Радио, которое переключается, радио, которое переключается его просто и включил, и, я и я оно что-то транслирует. И, и это всегда транслировала и Верховная и Рада. И я слушал его все время, а потом дошло до того, что я играла в такие игры. Мы с друзьями играли в Верховную Раду, составляли президиум, как-то сидели и так далее. Это моя тема, мне она всегда была интересна. И именно поэтому я сейчас много слушаю о политике. Я, с одной стороны, анализирую как бы внешне, а с другой стороны, мне всегда интересно с точки зрения психотерапевта посмотреть, где меня цепляют какие-то крючки. И я придираюсь к этой теме в плане того, что я очень поддерживаю, например, ужасно не люблю грамматические вещи, а предпринимателей уважаю. Мне не нравятся эти всемирные протоколы, протоколы и так дальше, далее, но я уважаю прямой, прямой честный, честный, честный разговор. И вроде и бы ничего имею а права, но почему, почему меня это цепляет? И, и если злот, мы внутренне мы очень сильно заходят, запряжены в одну сторону, сторону то мы ряда, должны искать, где наша противоположная сторона. И это тоже дает такое лучшее понимание себя, каких-то активных конфликтов, которые существуют. Если бы вы меня спросили, что это за история, то на самом деле есть такие паразиты, это лицемеры, а есть, может быть, немного жесткие, но такие честные прямые пары. А у меня ассоциаций сразу миллион. Я помню, это, например, у меня в жизни было трое друзей, мы так дружили. И вот так я их и видела. Одна была немного грубоватой, но она была честнее, а другая, наоборот, казалась мягче, а потом вскрывались всякие нехорошие вещи. И потом то же самое было и в моей команде. Тоже была такая история с разными сотрудниками. То есть эта история, по сути... Повторяется, повторяется, повторяется. И через это понимание, что меня это задевает, я могу это в себе увидеть более явно. А то, что увидено, уже перерабатывается. Поэтому таким образом мы и работаем. Это первый тип того, как может проявляться политика в кабинете психолога. Другой вариант, когда клиент не рассказывает об этом, но, например, к вам пришла клиентка, вы уже какое-то время работаете, плюс-минус понимаете, какие у нее отношения с ее мужем. И тут она поднимает тему того, что ее муж какой-то лицемерный. Одно говорит, другое делает. И как-то он ей обещал одно, а ничего не сделал. И в этом так много эмоций. И этой темы никогда не было. Это что-то новое. И вы тогда можете подумать, на что это похоже. Например, на тот же процесс разоблачения демократов, грантоедов и прочих. И по сути, она в этом мужчине начинает видеть этот коллективный образ. И тогда у нас появляется другой процесс, когда ваш клиент не знает. Но он может не интересоваться политикой, не особо ее слушать и так далее. Но есть коллективное бессознательное которые на каком-то уровне мы все знаем. И в чем мы живем, в каких политических процессах мы живем, мы все об этом знаем. И эти архетипы, которые активируются в ходе тех или иных процессов, тоже на нас влияют. И мы начинаем, так, начинаем ваше... так видеть мир. И ваша, и ваша клиентка, клиентка, например, человек, у своего мужа начинает видеть так, как часть людей этих, этих п... плохих демократов. И, и смотрите, если и, вы и, понимаете и, этот процесс, когда слушаете клиента, и, слушаете клиента, я рекомендую тоже держать в голове, в каком окружении живет клиент и что сейчас в этом окружении происходит, какие сейчас архетипные истории там констеллируются, поднимаются. И тогда вы можете это тоже вплетать в свою терапию, сказать, например, о том, что то, что вы переживаете, очень похоже на то, что сейчас, в принципе, вся страна переживает такую ситуацию. И вы посмотрите. Тут важно не то, что клиент вам ответит, а то, как дальше пойдет эта тема. Например, вы так дали интерпретацию. Но на вторую сессию уже нет этой темы, что муж лицемер обещал, не сделал и так далее. Эта тема рассолась, ее уже нет. Таким образом, вы отделили ее личное вот, от коллективного. Это было слито внутри. Очень много наших наши, чувств. Они не, не наши, они коллективные. Да? И терапия тоже для того, чтобы разделить мое и коллективное. И иногда такой интерпретации достаточно. То есть не всегда вашему клиенту нужно все это рассказывать про личное и коллективное. Нет. Вот таким образом вы интерпретируете и смотрите, как это действует. Если действует, прекрасно. Если не действует, пробуйте другие подходы. Трудные времена поднимают много личных тяжелых вопросов. Но трудные времена, заметьте, поднимают у разных людей разные вопросы. Почему? Потому что трудные времена поднимают то, что уже есть внутри меня. Они мне ничего не приносят нового. Они активируют то, что уже есть внутри меня. Понимаете? И, части... понимаете? и в трудные времена у меня активируются э, другие вопросы, чем у вас. Вот что важно в терапии, понимаете? И трудные времена в каком-то смысле помогают нам, психотерапевтам, увидеть эти неразрешенные вопросы более ярко и быстро. Это похоже на то, как, например, тот же Карл Густав Юнг. Он и один в своей практике много работал с психически нездоровыми людьми. И свои самые большие открытия, например, теорию архетипов, теорию коллективного бессознательного и так далее, он сделал именно в работе с психически больными людьми. Почему? Потому что психически больной человек... Природа механики его психических расстройств такая же, как у здорового человека, но проявленная гораздо ярче. И это легче увидеть, легче связать, концептуализировать и на основе этого построить теорию. И поэтому трудные времена ускоряют терапию, потому что они очень хорошо раскрывают человека. Так что, да, трудные времена поднимают сложные вопросы, но у каждого свои вопросы, которые уже были внутри. Я уже сто раз рассказывала свой случай, этот с ничейной землей, думаю, уже все слышали. Это как пример того, как война вызывает разные переживания у каждого. Я переживаю войну совсем по-другому, чем вы, а еще нас тут не знаю сколько людей в эфире. Каждый переживает ее по-своему, и это связано с тем, что уже было внутри вас задолго до этого. Еще один пример того, как политический фон бессознательно может влиять на людей. Например, я тоже расскажу о себе. Когда я анализирую первый год после войны, как работала наша компания, я вижу, как бессознательно на меня повлиял этот эйфорический настрой в обществе. Это история про мы победим, про границу 91 -го года и так далее. Это были высокие ожидания, плюс эйфория от того, что то, что казалось невозможным, например, противостояние гораздо более сильному врагу, становится возможным. Это невозможное и возможное. Вот такой был фон, и на фоне этого, на меня лично... Как это повлияло, что этот год после войны, первый год после начала войны, мы как компания пробовали очень много разных проектов с какой-то такой эйфорией, с таким наскоком, мол возьмем и дойдем до того, что в принципе невозможно. Это передалось. Я сейчас, когда анализирую свой стиль ведения бизнеса в 22 году, Четко вижу, что он нетипичен для меня. Это не совсем я, это много какого-то ура, такого настроения. И в том числе я считаю, что это влияние тех настроений, которые были в коллективном, сознательном и бессознательном в Украине тоже можете для себя подумать, если эта тема интересна, лучше всего начать анализировать это через себя, как это на вас влияет, влияло и так далее. Когда мы смотрим ретроспективно назад, нам легче это увидеть. Например, в момент 22 -го года я этого вообще не видела, а сейчас, оглядываясь, я четко вижу, да, это влияние было. И тогда вы будете лучше это понимать и снова же более тонко и точно использовать это с вашими клиентами. А это очень крутой инструмент, который позволяет поднять вашу работу на новый уровень. И это был второй тип ситуации. Первый тип ситуации ⁇ политика в кабинете психолога. Это когда клиент сам приносит психологическую ситуацию. И что тогда? Он сам рассказывает, что это его за дело, это его за дело, и что мы делаем. Наш основной инструмент ⁇ символизация. В себе внутри, а затем в идеале вплетаем в канву аккуратно соединяем это для клиента второй тип ситуации когда клиент не приносит этого но вы держа в голове что происходит снаружи видите эти связи вы внутри себя связываете это и тоже предлагаете клиенту третий вариант это воспринимать эти ситуации как то что клиент вам сейчас рассказывает о вас Например та, ситуация, Например, та же ситуация, приходит клиент и говорит, Трамп, этот идиот сказал, Трамп, вот так, что вот он так, там сказал, ненавижу, вот так, вот так, так, ненавижу, как, можно, как это, так можно и так далее. И вы задаете себе вопрос, что эта история говорит о нашей терапии? И возможно у вас появится мысль, что вы берете историю по сути. Есть кто-то хороший, есть кто-то плохой агрессор, и есть отец, который все это перекрутил. И вы тогда думаете, ага, возможно на предыдущей сессии, когда клиент жаловался мне на свою жену, свою супругу, возможно так это могло быть воспринято, что я как бы стала на сторону жены, на сторону зла. Небо на сторону злому, так? И вот он мне это бессознательно, он не осознает этого, но бессознательно эта злость на меня поднялась. И он мне по сути об этом говорит, что ты, как тот чертов Трамп, не видишь, где зло, где добро. И это на самом деле послание вам. То, что он не может сказать, но если вы это услышите и таким образом скажете ему, что возможно так это произошло, это будет огромным укреплением вашего терапевтического альянса. То есть, что хотят от нас клиенты? Они хотят, чтобы их поняли. Это основное, потому что на глубоком уровне, мы работаем на глубоких уровнях, и на этих уровнях понимание — это и есть Любовь. Когда я тебя понимаю, я тебя люблю. Так мы это воспринимаем. Когда меня понимают, меня любят. Что значит понять? Понять там, где я сам себя не понимаю. Правильно понять какие-то вербальные вещи. А вот прочитать там, где я сама не понимаю, у меня что-то ходит, у меня колотит, а я не понимаю, что. Это то, что происходит между младенцем и мамой. Мама должна угадать, понять, угадать, что с младенцем, что ему нужно, в чем его потребность. И вот в какие-то моменты терапии должно происходить то же самое. И через такие истории, и когда вы таким образом об этом думаете, вы тоже можете видеть очень важные пазлы, что происходит между вами и клиентом в терапии. Понять его, помочь ему понять себя, и, соответственно, это влияет на все другие отношения клиента в его жизни потому что он то же самое делает со своей женой он на нее злится но даже не осознает эту злость или с начальником или еще где-то и когда вы один раз проходите этот механизм по-другому вы его меняете и дальше он по-другому может выстраивать отношения с другими людьми. И еще скажу, что те приемы, о которых я говорила выше, приемы такой работы, это нам дает возможность э, так работать, если мы работаем в глубинном подходе или психоаналитическом или психодинамическом подходе то, что я называю психологией как искусством. Психология как наука, когнитивно-поведенческие подходы и так далее, они работают по-другому. Их задача, например, в такой ситуации была бы о чем? Пришел ко мне клиент, его бесит этот Трамп и все такое, и моя задача как когнитивного терапевта сделать так, чтобы его не бесило. То есть забрать те негативные переживания, забрать их именно и поработать так, чтобы они ушли. То есть мы не говорим о том, что мы должны это символизировать и использовать для развития, а мы должны забрать тот симптом, который мешает, например, нервозности из-за какой-то ситуации. Вот такой подход просто для понимания различия. И так можно работать. Мне, конечно, ближе первый подход, о котором я рассказывала, но здесь уже вы выбираете сами.